Как осьминог стал добрым. Жили-были старик с старухой. У них было большое хозяйство. Быстроногая добрая лошадка. Хрюшка грязной, как... которая разрывала своим пятачком канавки. Которых очень любили плавать хозяйские уточки. Уточки помогали детке и бабке ловить рыбу. Еще у них была корова, пятнышко, которая давала им сливки, молоко, сметану и прочие другие изделия из молока. И собачка, тявка, которая защищала их от незнакомых людей. Старик с старухой жили возле озера. В том озере жил осьминог. Его все звали Жадина или Забияка, потому что он забирал подводных жителей, что им понравилось и приглянулось. Он даже забрал конфету беспомощной рыбешки. И не знал, что она сосать откусил. И у него выпали все зубы. И в то время проплыл старик. У него упали грибы. Осьминог забыл, что у него нет зубов, и давай грибы хватать с жадностью. И подавился. Никто не хотел помогать осьминогу, только одна маленькая рыбка ему помогла. Осьминог спросил, зачем ты мне помогла? Она ответила, потому что надо делать добрые дела. И осьминог это все понял и вернул все отобранные им вещи.